Доброе утро, друзья! С вами снова я, как всегда, автомеханик, город Бишкек, и вы на канале Pro Cage Auto. Друзья, вот Toyota Camry в 30-м кузове, двигатель всем известный 2.4, 2 AZFE. Человек жалуется на какой-то стук, на холодную. Он днем приехал, когда машина прогретая, но прогретая, ничего я не услышал. В общем, все нормально у него работало. Но, однако, он, по его словам, что утренний запуск какой-то с шумом, говорит. Я, в общем, сказал, машину тогда надо оставлять, не нужно слушать именно вот в это время, когда утром заводишь какой-то звук, именно поймать надо момент вот этот, говорю. И, в общем, вот, короче, утренняя диагностика на холодную. Давайте послушаем с помощью вот такого вот стетоскопа, что шумит, звучит в этом двигателе. На видео, как обычно, друзья, вы, наверное, вряд ли услышите или не знаю, слышно будет, не будет. На видео все звуки искажаются. Сколько людей мне отправляют видео, стуки какие-то, сказать, какие стуки у них в двигателе. Мне особо непонятно по видео, потому что по видео непонятно, с какой области двигателя звук идет. Она снизу идет, сверху, спереди, сзади. Непонятно. А вот когда вживую, это совсем по-другому. Ну, давайте вместе с вами утреннюю диагностику послушаем двигатель, что за стук или шум или тарахтение в этом двигателе. Ну, поехали. Заведи, пожалуйста. Сначала без стетоскопа, чтобы определить, откуда что за звук. На дым поставь. Парковка. Где? Парковка.
На «Д». Видимо, балансировочный вал тоже стучит. Да, ребята, снизу звучит балансировочный вал. Послушал. В двигателе особо серьезных проблем нету, двигатель работает хорошо. Шума, на что хозяин говорил, но есть, да, немножко муфта VVTi на впуске. Вот эта вот доля секундная, там 3-4 секунды затарахтела она на первом старте, именно на холодную. И далее уже слышно какой-то глухой такой стук, что ли, еле заметный. Но это натяжитель навесного ремня. Это нормально, она сама подвижная, она немножко будет так греметь во время прогрева, во время скидывания оборотов холостого хода. Это нормально, друзья. В общем, натяжитель ремня и балансировочный, других проблем в принципе нет. Все, друзья, утренняя вот такая вот диагностика на холодную. Критичного ничего нету, а вот тарахтением муфта VVTi, это еще она... время замены еще не подошла. Вот в таком режиме, в таком состоянии еще можно поездить, друзья. Думаю, раньше времени вкладываться не стоит. Вот придет время, когда больше начнет стучать, вот тогда и заодно вместе с муфтой это нужно, думаю, успокоители, башмаки, там кое-какие еще запчасти одновременно комплектом, думаю, поменять. А сейчас из-за вот этого вот единичного начального звука, единичный звук, это начальная стадия, из-за нее не стоит скрывать, открывать лобовину. Ну все, друзья, всем пока, всем удачи. Все, друзья, отреставрировали балансировочный вал, поменяли натяжитель с корпусом, чек горит, ну это на лямбда-зон. Вот теперь капот закрытый, друзья, и звук вам, как она вам слышно, самая лучшая машина, вот эта вот 30-ка. И вот открываю, и вот как она уже работает. Уже нет вот этого шума балансировочного вала, нету тарахтения натяжителя. Новый. На «Д» поставь. Сейчас вот смотрите, она тарахтела на «Д». Сейчас на «Д» переключит. Но здесь подушки убитые, друзья. Вот он поставил на «Д». Ничего нету. Как работает двигатель, так и работает дальше. Вот он переключает. Видно, вон там вот коробка переключается. Все, парковка. Двигатель отлично работает, друзья. Ну все. Всем пока, друзья. Всем удачи.